Что общего между психологией и математикой? Обе эти науки можно изучать с вашими друзьями за настольной игрой. Не верите? Тогда я вскрываю коробку с надписью «Мафия». Это игра, которая заставляет задуматься о многом. О своих друзьях, о себе, об умении убеждать и верить окружающим. Чем больше людей играют, тем больше возможностей этой игры можно применить, задействовав разных персонажей. Всегда есть мафия, несколько мирных жителей и ведущий. Соня, скажи, как правильно быть ведущим в игре «Мафия»? В мафии ведущим быть одновременно легко и сложно. Нужно не спалить, кто есть кто, и не запутаться в словах. Каждое утро жители города узнают, что снова один из них убит. И тут начинается самое интересное. Обсуждение, кто же мог совершить это жестокое убийство. Эта игра придумана в России студентам МГУ. Поначалу в нее играли в общежитиях, аудиториях и коридорах вуза. После того, как некоторые студенты уехали за границу получать послевузовское профессиональное образование, игра стала распространяться по странам Европы и другим частям света. Идеальное количество игроков от 9 до 20. Таким составом вы сможете разыграть все специальные ролевые карты. Например, Бессмертный, Телохранитель, Свидетель. Эти персонажи не часто входят в игру. Кирилл, расскажи мне про карты «Мафия». Конечно, Федя. Для начала я расскажу вам про мирного жителя. Мирный житель, он просто работает где-то, просто живет в городе. Следующее, про кого я расскажу, так это сама мафия. Задача мафии – убить как можно больше человек, и чтобы мафию не вычислили шерифы. Следующее, про кого я расскажу, так это доктор. Задача доктора – вычислить, кого убила мафия, ну или кого ранила, чтобы доктор вылечил мирного жителя. Кстати, в мафию можно играть и обычными картами. Есть даже общепринятые обозначения. Доктор – червонная дама, шериф – червовый король, мирные жители – мелкие бубновые и червонные карты и так далее. А как продержаться в игре дольше всех, у каждого свой рецепт. Амир, как победить в игре «Мафия»? Надо быть спокойным, если, например, тебе выпала мафия, не надо улыбаться и, например, веселиться, что тебе выпала мафия. На тебя могут все посмотреть и узнать, и подумать, что это мафия. Игра имеет огромную популярность в мире, но в разных странах есть свои тонкости. Например, во Франции комиссар превратился в провидца, а мафия – в вампиров. Принцип тот же – вычислить злодеев. Расскажи, Тимур, как правильно вычислить мафию? Если игрок новичок, то тогда его можно вычислить по эмоциям, он будет радоваться. А если игрок про, он может просто кинуть сразу на кого-нибудь. Очень многое зависит от ведущего. Если он будет артистически все комментировать, направлять игроков на размышления, тогда удовольствие от игры вы 100% получите. Партия в мафию может много показать и рассказать о ваших друзьях. Уверен, что вы играли в нее много раз. Но теперь вы посмотрите на эту игру другими глазами. Федор Кочетыгов, Ильнар Бигбов, специально для «Горы новостей».